Уважение, понимание и всего лишь на все. Счастливая семья это когда полноценная семья. Когда есть муж, есть дети, есть родители. То есть вот это счастливая семья, на мое мнение. Когда все здоровы и все счастливы. Ой, такое спросили. Ну, я не знаю, там взаимопонимание, любовь, денег, чтобы было много. Не могу ответить. Любовь, взаимопонимание. И. І все. Це досить філософське запитання. Це, на першу, це діти в першу чергу. Ну і відносини в сім'ї. Взаємопорозуміння. Ну, щасливої родини, я вважаю, секрет завжди в достатку. Якщо воно взаєморозуміння є в сім'ї, якщо достаток, немає претензій, то завжди можуть бути щасливі. Дали тому немає щасливої родини. Е, секрет щасливої Это трудно сказать, но дело в том, что мать каждая беспокоится о здоровье детей, внуков. И если здоровы, то это секрет. Остальное я не знаю. На обеспечение понятно. За я понимаю, в семье человека с Вот Из любви все начинается. Я так рахую. Не знаю, честно. В каждом есть секрет, В деньгах. Все. Все залежить від денег. А почуття. Все купляється. Взаєморозуміння. Один одного пробачати. Ну і звичайно, у вірність. Ой, навіть так не могли Ну, Щоб діти були щасливі, внуки, щоб у дітей була робота, щоб ну, как, квартири були, щоб здорові здоров були всі в родині. От довіра була. Ну що. Ну и как, ну чтобы обеспечена была родина. В детях. Ну, даже не знаю, наверное, когда люди друг друга понимают, любят, друг Доверяют. друга понимают, любят, да, доверие должно быть. Наверное, в этом. Чтобы был достаток в семье, чтобы за квартиру заплатить, на пропитание и что-то одеться. А в нас такая пенсия, что в нас не хватает, не хватает. Перебив... Не живем, а перебиваемся. По-перше, щоб здоров'я було всіх. По-друге, звісно, щоб достаток був. От. Ну і діти, щоб у них і робота була, і професія була, і було де себе примінити. так, коли діти не боліють, коли муж тебе любить. Ой, ви знаєте, я ще сам не розібрався. з В дружбі. Взаимопонимание и в любви, наверное. У, в любви, но я гость. И взаимопонимание. В хороших отношениях. Ну, мужчина и женщина. Ну, что мужчина не пьющий, там, например. Ну, и, ну, и, ну, что он любит свою жену. А в детях? В любви к ним. И во внуках. Спасибо. Взаимопонимание. И уважение друг к другу только в этом. Счастье семейной жизни. Ой, даже не знаю. Ой, знаете, по мне, если все дети вот, обеспеченные, да, ну, всем в любви, согласия, вот, как говорится, нужна любовь, мир в семье, понимание друг друга. Главное, что сейчас вот дети, вот молодежь ничего не хочет понимать. Они все свое. У достатках, у квартиры, все вот с этого начинать тогда секрет будет. А если нет этого, не будет семьи. Сто процентов любви. Только любовь. А как же еще может быть? Без любви не будет ничего. А в чем вы видите секрет счастливой семейной жизни? В детях, внуках. Все. Значит, во-первых, не нужно бухать. Во-вторых, надо хорошо к жене относиться, постоянно делать подарки и жить мирно. Значит, и что самое главное, ну, одно из главных ⁇ это не жить серо. Надо свои будни как-то приносить в них какие-то праздники, какие-то новые идеи там и тому подобное. Ездить в кино, в театр, что-то самому придумать, что-то креативное, оригинальное. Быть веселым человеком. И главное ⁇ жить в позитиве.